Прежде всего, позвольте всех поприветствовать, поблагодарить аудиторию за мужество и терпение, всех докладчиков за великолепные доклады. Мы, конечно, получили очень много полезной информации. Большой блок докладов был посвящен проблеме редких состояний. Ну, вы, как видите, моя тема достаточно избитая, но она, тем не менее, актуальна, на мой взгляд, потому что именно это состояние является наиболее частым состоянием, с которым мы сталкиваемся в своей практике. Ну, я просто напомню, что каждый пятый пациент обращается к нам по поводу кашля. Кашель является вторым по распространенности симптомом заболеваний дыхательных путей у детей. Кроме этого, от 10 до 20% детей обращаются к нам по поводу длительного кашля. И, наверное, это самая сложная проблема, с которой мы с вами сталкиваемся. Следует напомнить про многообразие форм и этиологических факторов, которые вызывают кашель. Ну и, конечно, трудности диагностического тактического ведения определяют высокую вероятность полипрагмазии. И не всегда мы можем с вами принять быстро правильное решение. Ну, позвольте напомнить, что кашель является типичным защитным рефлексом очищения дыхательных путей. Когда стандартные механизмы очистки дыхательных путей, такие как мукоцеллярный клиренс, перистальтика мелких бронхиов, сурфактант, местный иммунитет, микробиом, не справляются, то подключается кашель. Ну и, соответственно, если мы помним это определение, мы с вами понимаем, что существует не только патологический кашель, но и физиологический кашель, которые мы встречаем у здоровых детей. И здоровые дети по статистике могут кашлять до 10-15 раз в день. Ну, кашлевой рефлекс, вам хорошо известно, это рефлекторная дуга, афферентное раздражение кашлевых рецепторов, которые есть ирритантные, быстрые, поверхностные, также С-рецепторы, которые расположены глубоко в дыхательных путях и реагируют на воспаление, чувствительное окончание черепно-мозговых нервов, также диафрагмального нерва, сигнал по афферентным путям идет в продолговатый мозг и дальше отправляется по афферентным волокнам к дыхательной мускулатуре, которая в ответ на это раздражение осуществляет резкое сокращение. И вы только задумайтесь, скорость воздушного потока в момент кашля может достигать 800 км в час. И она превышает в 20-30 раз скорость дыхания в обычной нашей ситуации. Мне хотелось бы еще раз обратить ваше внимание на то, что рецепторы кашлевые, они широко распространены в системах организма. И не только в дыхательной системе, но и в других системах, таких как пищеварительная система, рецепторы кожи, носа, уха, лор органов. И, конечно, вот эта афферентная иннервация от блуждающего, тройничного, языкоглоточного, диафрагмального нерва может вызывать кашель и в тех ситуациях, когда поражения дыхательных путей у ребенка нет. Ну, классификация кашля вам хорошо известна. Когда мы осуществляем диагностику, мы обычно ориентируемся на длительность кашля, на наличие мокроты, на характер этой мокроты, пытаемся определить этиологию возникновения заболевания. Классическое деление, которое принято в нашей стране: острый кашель – это кашель до 3 недель, затяжной 3-8 недель и хронический более 8 недель. Вообще зарубежные авторы, есть такая градация, и мне она кажется более удобной в практике. Кашель острый до 4 недель и кашель хронический больше 4 недель. Во всяком случае, мы с вами, если в ситуации, когда ребенок кашляет больше 4 недель, определенно должны задуматься, почему же он так долго кашляет. Ну и когда перед нами пациент с кашлем, мы должны с вами ответить на 3 ключевых вопроса. Какова причина кашля, надо ли его лечить и какое лечение выбрать. А острый кашель, конечно, чаще всего он вызывается ОРЗ. Вы видите более редкие состояния, которые тоже могут провоцировать острый кашель. Ну и, конечно, мы понимаем, что хронический кашель, он тоже начинается с симптоматики острого кашля. И, конечно, я не буду останавливаться подробно на этой проблеме, она великолепно была освещена в предыдущих докладах. Гораздо больше вопросов и гораздо больше сложностей у нас возникает, когда перед нами находится пациент с длительным кашлем. А вы видели на первом слайде, что от 10 до 20% по данным разных авторов обращаются к нам с этой проблемой. И, конечно, в этой ситуации нам нужны алгоритмы, которые нам помогут сориентироваться и принять правильное тактическое решение. Ну, я бы сгруппировала на несколько подгрупп
Причины, которые вызывают длительный кашель. Во-первых, это воспаление дыхательных путей любого генеза, как инфекционного, так и неинфекционного. Лидия Геннадьевна великолепно представила аспект аллергии, но мы только иногда про нее забываем. И я хотела бы вам напомнить о том, что по статистике, это было озвучено, четверть пациентов с аллергическим ринитом находится в нашей популяции. А если мы обратимся к амбулаторным картам, то мы не увидим такой частоты диагностики этого состояния. Ну и, конечно, рецидивирующая лор-патология – это бич педиатров. И не мне вам рассказывать, что эта проблема реально существует. И действительно, дроп или дрип-синдром в англоязычной литературе, так называется синдром постназального затека, создает нам много проблем. Хотелось бы еще обратить внимание на то, что я уже озвучила, на то, что рецепторы, которые расположены в полости среднего уха, наружного отека уха, тоже могут провоцировать кашель. Я думаю, что вы в своей практике встречали пациентов с длительным кашлем, тогда как со стороны непосредственно дыхательных путей вы не видите никаких изменений. И у них этот длительный кашель может провоцироваться серной пробкой или какими-то проблемами со стороны уха. Аспирационный синдром. При длительном кашле всегда надо исключать ГЭР. Это просто априори. Потому что не все пациенты озвучивают нам типичные жалобы, к которым мы привыкли. Мы просто должны помнить об этом диагнозе и вести диагностический поиск. Ну и конец, гельминтоза. Ну, про эту проблему я не могу сказать, потому что она действительно актуальна. Когда я готовилась к лекции, посмотрела большое количество литературы. Нидерландские ученые приводят такой пример. Они обследовали детей с бронхообструктивным синдромом. У детей с бронхообструктивным синдромом токсикороз встречался в 2 раза чаще, чем у детей без бронхообструкции. И, конечно, такая нацеленность должна быть, особенно когда это состояние сочетается с другими симптомами. Следующая группа заболеваний. Безусловно, кашель может быть дебютом хронических заболеваний, наследственных заболеваний, притом не только легочной этиологии, но и внелегочной локализации. Следующий большой блок состояний. И когда мы диагностируем эти состояния, мы, конечно, должны смотреть на пациента в целом, да, и понимать, что хроническое заболевание редко протекает изолированно. То есть мы всегда лечим с вами не болезнь, а больного и оцениваем в совокупности симптоматику, которая есть у ребенка. Следующая большая группа состояний, сопровождающийся кашель, это внешняя компрессия, тимомегалия, туберкулез внутригрудных лимфоузлов, какие-то объемные образования в области средостения. Это те состояния, которые могут провоцировать кашель. Ну и, наконец, полютанты, прием, более редкие состояния, прием каких-то медикаментозов и психогенный кашель. Мое личное впечатление, что психогенный кашель сейчас стал встречаться чаще, да, возможно, это связано с тем миром, в котором мы живем, возможно, с какими-то другими причинами. Мне хотелось бы обратить ваше внимание на ключевые симптомы, которые нас должны заставить подумать в эту сторону. Ну, во-первых, вы не находите никаких серьезных изменений при обследовании, углубленном обследовании ребенка. Во-вторых, этот кашель, как правило, проходит ночью, и при каких-то отвлекающих маневрах, заставить ребенка читать стихи, он не будет кашлять. Он очень часто связан с ситуацией, например, школьник не хочет ходить в школу, он кашляет исключительно в школе. Ну и неэффективность стандартной терапии, но это тоже признак, на который мы можем ориентироваться. Так, не туда нажал. Ну и когда мы с вами пытаемся разобраться, что же за проблема вызвала кашель у конкретного ребенка, мы, конечно, начинаем с простого. Мы начинаем с жалоб, обращаем внимание на длительность кашля, на возраст ребенка, на факторы, провоцирующие кашель, на время суток его появления, на семейный анамнез, на вакцинальный анамнез. Ну и, конечно, на сопутствующие симптомы, которые есть у пациента. И на этом этапе одной из проблем, с которой мы сталкиваемся, и которая затрудняет нашу диагностику, это отсутствие объективных инструментов для измерения или клинической оценки кашля. Очень важен комплаенс с родителями, или с пациентом, если с ним можно установить комплаенс. А в этой ситуации мне хотелось бы вам напомнить то, что существуют вспомогательные приемы или методы. Это, в частности, визуальные аналоговые шкалы, это дневники кашля, это опросники. За рубежом они широко распространены, и они сейчас многие переведены на русский язык. Это не очень принято в нашей стране, но они во многом упрощают задачу педиатра, когда он работает с таким пациентом. Ну, конечно, и аудио-видеозаписи – это то направление, которое в современных условиях может использоваться.
switching us. Okay. Ну, я вас решила немножко развлечь, правда, не все пошло так, как оно должно было идти. Вот. Я хотела просто вас убедить, что вот аудио и видеозаписи очень могут помочь, особенно в той ситуации, когда надо принять решение срочно, да, пациент от вас далеко. Или когда ну, что-то вам непонятно, потому что вот по тем звукам, которые, я все-таки надеюсь, вы услышали, вы поставите диагноз, даже не видя больного. Я не призываю вас ставить диагнозы заочно, но просто надо, мне кажется, что в современных условиях надо использовать все доступные методы, да, которые нам могут помочь решить проблему пациента. Ну, двигаемся дальше. Да. Естественно, возрастные аспекты мы должны учитывать, когда мы выходим на этиологию кашля. Если перед нами грудной ребенок, то мы в первую очередь при наличии длительного кашля, я говорю именно о нем сейчас, мы будем обращать внимание, мы будем думать о пороках развития или наследственных заболеваниях. Ну, хочется вам напомнить про респираторный хламидиоз, который чаще всего все-таки проявляется у детей к 2-3-месячному возрасту, а именно в этом возрасте иммунологический провал наблюдается у детей. Ну и другие возбудители, которые вы видите на слайде, тоже могут быть этиологическими факторами. Дети раннего возраста. Инородное тело бронхов, дыхательных путей, извините, стоит на первом месте по частоте. На что бы мне хотелось обратить внимание. Было очень крупное исследование американских ученых, которые вот анализировали ситуации, когда инородное тело уже как бы было извлечено у ребенка. Только 30% родителей отмечали вот тот симптом, на который мы обычно ориентируемся. Это внезапное возникновение кашля. Когда их, ну, видимо, каленым железом попытали, еще 20% все-таки вспомнили об этой ситуации. Таким образом, у половины детей указаний на внезапное возникновение кашля не было. Конечно, усложняет нашу задачу ситуация, когда на неинфекционную причину кашля накладывается инфекционная. И очень, ну, вы знаете, что часто вот ОРЗ мешает нам долго выйти на правильный диагноз. В этой ситуации мы можем опираться на вспомогательные симптомы. Это характер кашля, время и условия его возникновения. Ну и, конечно, помним, что не только инородные тела, но и бронхиальная астма, дроп-синдром и другие состояния могут встречаться у детей этой возрастной группы. Школьники и дошкольники. Ну, диагнозы все те же. Бронхиальная астма, синдром затекания слизи, ГЭР и психогенный кашель. Ну и, конечно, определенная настороженность в плане коклюша и туберкулеза, ну, она у нас должна быть. Сложно сказать вот, как бы структурированно, какие дополнительные методы надо использовать. Да любые дополнительные методы обследования, любые консультации, которые помогут вам выйти на правильный диагноз. Но если все-таки вот то, чего нас учили наши учителя, 70% диагноза – это анамнез, вот каждый раз убеждаюсь в этом. После корректного расспроса пациента вы уже будете знать, какие дополнительные методы обследования ему надо назначить. Вообще в мире существует и в отечественной здравоохранении, и в зарубежном большое количество протоколов, гайдлайнов, посвященных этой проблеме. Быстренько хотелось бы обратить ваше внимание на гайдлайн по лечению хронического кашля, по ведению хронического кашля у детей и взрослых Европейского респираторного сообщества 2019 года. Ну, начинают они со всего того, о чем я уже сказала. Хроническим кашлем они называют кашель больше 4 недель. Если за 4 недели у ребенка кашель не проходит, рекомендуется выполнить рентгенограмму и спирометрию, если это возможно. Если мы если мы нашли конкретную причину, мы, естественно, лечим причину кашля. Если мы ничего конкретного не нашли, то авторы этого гайдлайна, они рекомендуют поделить группы детей на детей с сухим кашлем и с влажным кашлем. У детей с сухим кашлем мы проверяем триггеры, мы обследуем их на аллергию, мы исключаем инфекции. Если ничего не находим, 4 недели оставляем их в покое и назначаем базисные рекомендации. Если и через 4 недели симптоматика не прошла, то авторы этих рекомендаций советуют назначить на 4-8 недель глюкокортикоиды. Ну и дальнейшая тактика будет зависеть от эффективности нашего лечения. Если у пациента кашель влажный, то рекомендуется назначить
Посев мокроты и в качестве такой терапии эксювантибуса, терапии, которая может нам помочь сориентироваться с диагнозом, рекомендуется назначить курс антибиотикотерапии. Ну, там написано по протоколу затяжного бронхита. Это курс антибиотиков двухнедельный. Ну, меня вот эта цифра тоже немножко смущает, но тем не менее так. Ну, если у нас будет посев мокроты, то, наверное. Здесь представлены алгоритмы, которые разработаны отечественными нашими авторами. Это академик Чучалин, это профессор Делягин, профессор Мизерницкий, профессор Мельникова. Вы видите, что вообще алгоритмов много, ну только и поищи. Они все равно крутятся вокруг одних и тех же диагнозов. Да? Каждый из нас может выбрать тот вариант, который ему больше подходит. Главное, чтобы была достигнута конечная цель, к которой мы все с вами плавно двигаемся. Ну и следующий вопрос. Это вопрос, надо ли лечить кашель. Хочется обратить ваше внимание, что все-таки медикаментозное лечение кашля требуется только в тех ситуациях, когда кашель реально существенно нарушает качество жизни больного. И если вот этого нет, то начинать надо с банальных базисных назначений. Это гигиена среды. Вот здесь уже в зале многие стали кашлять, да? Кашель театральный, либо кашель научно-практической конференции, потому что сухость воздуха. И если мы с вами работаем с пациентом, то воздух надо увлажнять. Адекватная регидратация и кинезиотерапия. И иногда этих рекомендаций может хватить. Дальше. Ну, классические алгоритмы лечения – это этиотропная терапия. Если ты знаешь причину кашля, то лечи причину. Это подгенетическая терапия. Ну и симптоматическая терапия – это, собственно говоря, то, что мы с вами обычно назначаем. Хотелось бы обратить ваше внимание, что в большинстве случаев симптоматическая терапия одновременно является и патогенетической, потому что действие этих средств направлено либо на кашлевой рефлекс, либо на свойства мокроты и улучшение ее реологических свойств, либо на активизацию механизмов санации трахеобронхиального дерева. Глобально все препараты для лечения кашля можно поделить на две большие группы. Препараты от кашля и препараты для кашля. Ну, безусловно, для назначения противокашлевой терапии нужны достаточно обоснованные... Значит, я скрыла слайд, чтобы ускориться. Значит, должны быть достаточно обоснованные показания. Это должен быть сухой, мучительный, навязчивый, изматывающий, неэффективный кашель, который ухудшает качество жизни пациента. И все об этом знают. Но тем не менее, когда смотришь амбулаторные карты, периодически с этим сталкиваются. Ну, не должны назначаться длительно противокашлевые препараты и бесконтрольные. Если у ребенка уже есть мокрота, то эти препараты должны отменяться. Ну, глобально это просто повторение. Да, все противокашлевые делятся на центрального и периферического действия. Центрального действия наркотические, они уже ушли в историю, эта этикетка 18-го, по-моему, года. И не наркотические. Чаще всего мы используем бутамират. Как уже было сказано, бутамират, его свойства замечательные какие? Он не только обладает действительно реально хорошим противокашлевым рефлексом, он быстро начинает действовать, буквально через 30-40 минут. Он дополнительно обладает бронходилатирующим, противовоспалительным эффектом, улучшает показатели газа в крови и спирометрические показатели. Мне бы хотелось обратить еще на один аспект ваше внимание – на его безопасность. Здесь представлены результаты исследований, это венгерское исследование. В нем приняли участие 3200 человек. Это был, правда, опросник, но тем не менее. И получилось, что нежелательные явления при применении бутамирата возникли только у 1% пациентов, и это были в основном диспептические или аллергические проявления. Кадиллак Нео, который содержит бутамират, вам уже про него все рассказали. Он действительно хорошо зарекомендовал себя на отечественном рынке. Мы будем двигаться дальше. Мы сухой кашель с вами победили. Да? У нас еще бывает сухой, ненавязчивый, редкий. Либо кашель малопродуктивный, с каким-то количеством вязкой или менее вязкой мокроты. В этой ситуации мы можем подключать отхаркивающие средства рефлекторного резорбтивного действия. Отхаркивающие рефлекторного действия, вы прекрасно знаете, что это преимущественно
фитопрепараты. Они раздражают рецепторы желудочно-кишечного тракта, сигнал идет в продолговатый мозг, там переключается на кашлевой рефлекс, на кашлевой центр. И в ответ на его раздражение идет усиление выработки мокроты, улучшается перистальтика гладкой мускулатуры бронхов, и улучшается движение мерцательного эпителия. Эти препараты, они могут применяться в нашей практике, не надо только ими злоупотреблять, они назначаются маленькими дозировками часто. Еще один момент. Детям-аллергикам, детям с перинатальным поражением ЦНС, детям с заболеванием пищеварительной системы. Наверное, эти препараты все-таки должны назначаться, мне нравится слово, с осторожностью. Я всегда думаю, что же это такое? Не по любому поводу, да? То есть, во всяком случае, выборочно. Отхаркивающие резорбтивного действия, они всасываются и выделяются с мокротой, и тем самым ее разжижают. Но кто же не пил боржоми в нашей жизни, особенно в детском возрасте? Следующий кашель. Кашель продуктивный, но с вязкой мокротой. Ее количество может быть умеренным, может быть обильное, но тем не менее, вот та ситуация, которая часто возникает в нашей практике. Конечно, здесь мы будем обращаться с вами к мукоактивным средствам. Мне хотелось бы еще раз обратить ваше внимание. Я думаю, что вы тут тоже сталкивались с этой ситуацией. У ребенка ОРЗ, он уже там на стадии выздоровления, а ему как назначили какой-то препарат муколитического ряда, так он уже его вторую неделю пьет. Да, отмечается усиление кашля. Надо все-таки вовремя отменять препараты. И когда кашель стал продуктивным, надо перейти на базисную терапию. Мукоактивные, классификации мне стыдно даже вам рассказывать. Есть секретолитики, есть муколитики, мукокинетики и муколитики, мукорегуляторы. И еще в нашей практике существуют комбинированные препараты, которые действительно могут оказывать сочетанный позитивный эффект. Про Кадилак Бронха с чабрецом, сироп и таблетки Кадилак Бронха вы уже слышали. Вы понимаете, что это комплексный препарат, в состав которого входит амброксол. А амброксол – это действительно один из самых распространенных муколитиков в нашей практике. Вы видите количество публикаций, которые подтверждают его эффективность. Оно просто огромно. В e-library более 2000 публикаций, в PubMed более 1000. Просто так про препарат писать не будут. Я бы обратила внимание, помимо названных уже, на какие свойства амброксола. Он не только разжижает и улучшает реологические свойства мокроты, но он и стимулирует мукоцеллярный транспорт, он увеличивает синтез сурфактанта, и есть описание уменьшения бронхоконстрикции на фоне его применения. И плюс его, то, что он начинает действовать через 30-40 минут, в отличие от бромгексина, который начинает действовать на 3-е сутки. Вы видели, что в Кадилак Бронха добавлен глицеризинат натрия. Корень солодки – это наше все. Да, мы все в детстве пили кислородный коктейль. Кто-то закусывал это все лакричными леденцами, которые очень распространены на Западе. И солодка действительно обладает множественными эффектами. Это противовоспалительное, противовирусное и мембранопротекторные действия. И вот эта комбинация препаратов, плюс туда еще добавлены фитопрепараты, они обеспечивают высокую эффективность Кадилака Бронха. И вы видите внизу, что в e-library, в отечественных публикациях более 200 публикаций на эту тему есть. Спасибо Максиму Сергеевичу, он облегчил мою задачу, я очень волновалась за регламент. Да, он вам рассказал про доклинические исследования, которые подтвердили большую эффективность Кадилака Бронха. А меня больше всегда прельщают и впечатляют клинические исследования. Здесь результаты исследования у детей в возрасте от 2-6 лет сравнивались, и дальше тоже я буду приводить примеры, сравнивались комбинированные назначения, то есть Кадилак Бронха, возрастной вариант, и монотерапия амброксолом. Вы видите, что у детей на фоне применения Кадилака Бронха не только быстрее купировались симптомы острого бронхита, но также быстрее купировались симптомы интоксикации и насморка. Авторы этой публикации объясняют это противовоспалительным эффектом глицеризиновой кислоты. Не знаю, почему слайды на слайд. Ладно. Значит, еще одно исследование. В нем было показано более быстрый переход из малопродуктивного кашля в продуктивный. На фоне Кадилак Бронха этот переход осуществился на 5-й день, тогда как на фоне монотерапии на 10-й. Кроме того, в исследованиях было отмечено более быстрое снижение интенсивности влажного кашля у детей,
Желтые полоски – это кадиллак бронха. Так, сейчас. Ну, еще один вот слайд, на который мне хотелось обратить ваше внимание. Это исследование, кстати, профессора Мизерницкого и нашего соотечественника Ирины Михайловны Мельниковой. В этом исследовании было показано, что у детей, которые принимали кадиллак бронха, выработка секреторного иммуноглобулина А это вообще мощный фактор местной защиты, желтый столбик на диаграмме, в несколько раз превышал показатели у детей, которые применяли амброксол как монопрепарат. Ну, а на этом слайде мне хотелось бы обратить ваше внимание не только на аспект применения препарата. Здесь две группы столбиков. Первые – это дети, которые не были экспонированы к табачному дыму, а вторая группа, низенькие столбики, это дети пассивные курильщики. Вы посмотрите, насколько реально у них снижена выработка секреторного иммуноглобулина А. Ну и здесь еще одно положение, уже завершающее, с которого я, собственно говоря, и начала. Да, мы можем применять самые разные препараты. Их великое множество, и они действительно обладают хорошими эффектами. Но пока мы не наладим нормальные условия среды, не обеспечим вот те базисные мероприятия, о которых я уже говорила, пока мы не установим комплаенс с пациентом, мы не сможем достичь того эффекта, который хотим получить. Здесь представлены результаты анкетирования. Был задан вопрос, пациентам, насколько точно вы соблюдаете рекомендации врача. И вы видите, 40% родителей и 80% подростков ответили по мере возможности. Ну, мне не надо переводить вам на русский язык этот ответ. Это значит кое-как или никак. Да? И, соответственно, я завершаю, я все-таки успела. Да? Мне хочется пожелать вам послушных, внимательных, комплаентных пациентов, терпения и мужества, и мудрости, которые посылаются свыше, чтобы в каждой конкретной ситуации вы могли найти то единственное правильное решение, которое поможет вашему пациенту, чтобы вы были удовлетворены и счастливы от того решения, которое вы приняли. Благодарю за внимание.